за приношение и передаст Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 이 자리에 오직 성령으로 함께해 주옵소서. Господь, прибудь на этом месте только силой Святого Духа. 하나님의 말씀이 나에게 감동되게 하옵소서. Благослови, чтобы Слово Твое, оно имело действие в нашей жизни. 말씀을 통하여 그리스도 예수가 발견되게 하옵소서. Благослови, чтобы через Слово мы обнаружили Иисуса Христа. 말씀 속에서 내 인생이 살아나는 응답을 허락해 주옵소서. Дай ответ для того, чтобы через Слово Божие пришло восстановление в нашу жизнь. 오늘 하나님께 귀한 예물 올려드렸습니다. Мы приносим все наши приношения. 기뻐 받아주시며 우리 모든 성도님들을 축복해 주옵소서. Прими эти приношения с радостью и благослови всех верующих. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 빌립보서 3장 5절에서 12절 말씀 보시겠습니다. Мы рассмотрим послание филиппийцам, 3 глава, с 5 по 12 стих. Это Новый Завет. 3 глава, с 5 по 12 стихи. Это у меня страница в моей Библии 241. 빌립보서 3장 5절에서 12절까지 말씀. 네. 우리 한 목소리로 함께 보도록 Все 하겠습니다. вместе прочитаем. 나는 8일 만에 할례를 받고 이스라엘 족속이요 베냐민 지파요 히브리인 중에 히브리인이요 율법으로는 바리새인이요 열심으로는 교회를 박해하고 율법의 의로는 흠이 없는 자라. 그러나 무엇이든지 내게 유익하던 것을 내가 그리스도를 위하여 다 해로 여길 뿐더러 또한 모든 것을 해로 여김은 내 주 그리스도 예수를 아는 지식이 가장 고상하기 때문이라. 내가 그를 위하여 모든 것을 잃어버리고 배설물로 여김은 그리스도를 얻고 그 안에서 발견되려 함이니 내가 가진 의는 율법에서 난 것이 아니요 오직 그리스도를 믿음으로 말미암은 것이니 곧 믿음으로 하나님께로부터 난 의라. 내가 그리스도와 그 부활의 권능과 그 고난의 참여함을 알고자 하여 그의 죽으심을 본받아 어떻게 해서든지 죽은 자 가운데서 부활에 이르려 하노니 내가 이미 얻었다 함도 아니요 온전히 이루었다 함도 아니라 오직 내가 그리스도 예수께 잡힌 바 된 그것을 잡으려고 달려가노라. 아멘. 많은 사람들이 착각하는 것 중에 하나가 있습니다. Есть много людей, которые заблуждаются в одном моменте. 성경은 우리에게 사단을 대적이라고 말씀하세요. Библия говорит о том, что сатана – это враг. 또한 성경은 이 사단을 따르는 귀신의 무리들이 있다라고 분명히 И 가르치십니다. также Библия говорит, что у него есть войско – это его бесы. 요한계시록 12장 9절에 보면 뭐라고 말씀하시냐면 사단이 타락할 때 그의 사자들도 함께 타락했다 이렇게 돼 있어요. Откровение 12:9 говорится, что когда пал на эту землю сатана, и также с ним пало большое войско бесов. 그리고 베드로전서 5장 7절에서 8절에 보면 이 사단을 두고 우리에게 대적이라고 분명히 표현해 놓으셨습니다. 1 Петра 5:7-8 говорится, что сатана – это наш враг. 그러니까 분명히 이 땅에는 사단과 귀신이 존재하는 게 분명합니다. Несомненно то, что на этой земле сегодня действует сатана и его войско бесы. 그리고 이 사단은 성도들을 향해서 불화살을 쏘고 있다라고 에베소서 6장에 말씀하세요. Ефесянам 6 главе говорится, что сатана, он стреляет в верующих раскаленными стрелами. 특히나 이 불화살은 불신앙입니다. Вот эта раскаленная стрела – это неверие. 우리에게 불신앙을 심는데요. 어떤 불신앙일까요? Сатана сеет неверие. Какое же это неверие? Филиппийцам 3 глава. 가장 Новый 먼저로는 Завет. 하나님의 말씀을 불신앙하게 합니다. В первую очередь сатана сеет неверие, чтобы человек не верил в Слово Божие. 제가 이렇게 현장에서 전도하다 보니까 교회 다니시는 분들도 많이 만나게 되거든요. Я проповедую и встречаю много верующих, которые ходят в церковь. 그럼 그분들에게 몇 가지 질문할 때가 있어요. И есть вопросы, которые я им задаю.
당신은 구원 받으셨습니까? Я спрашиваю, вы получили спасение? 그럼 잘 모르겠다고 대답하는 사람들 많아요. И в основном люди говорят, я не знаю. 예수의 부활을 믿으십니까? Верите ли вы в воскресение Иисуса? 그런 거 잘 모르겠다고 말하는 사람들 И люди 많아요. говорят, я не знаю. 성경은 주 예수를 믿을 때 구원받는다라고 분명히 Ведь 말씀하시고 Библия 100% говорит о том, что вера в Иисуса человеку дает спасение. 예수의 부활이 없다면 구원도 없는 것이다 라고 분명히 И также 말씀하시거든요. Библия говорит, если нет воскресения Иисуса, то нету и спасения. 그런데 이 하나님의 말씀을 불신앙하게 만듭니다. Но сатана делает так, чтобы верующий человек не верил в Слово Божие. Новый Завет. 또한 하나님의 살아계심을 불신앙하게 만듭니다. Также сатана делает, чтобы человек сомневался в том, что Бог живой. 그 증거가 뭐냐? 두려움 속에 살아요. И что является этому свидетельством? Того, что люди живут в страхе. 근심하며 살아요. Люди живут в переживаниях. 이 땅을 창조하시고 우리를 구원하신 하나님이 지금도 살아계셔서 나와 함께 하신다면 두려워할 게 무엇이겠습니까? Если, например, Бог всемогущий, сотворивший этот мир и сегодня вместе со мной, то чего нам бояться? 문제가 오더라도 하나님이 나와 함께 하심이 보여져야 되거든요. Даже когда пришла проблема, мы должны видеть, что Бог, Он со мной. 근데 보통은 나와 함께 하시는 하나님을 바라보지 않고 그 문제 때문에 낙심합니다. Но люди в основном не взирают на Бога, который со мной, а разочаровываются, глядя на проблемы. 또한 세 번째로는 하나님이 나에게 주신 사명을 불신앙하게 합니다. И также сатана делает, чтобы человек сомневался в своей миссии, которая дана Богом. 하나님은 나를 통해서 전도와 선교하길 원하시거든요. Бог желает через нас вести движение проповедования и всемирного миссионерства. 근데 자꾸만 여기에서 핑계를 찾아요. Но человек постоянно ищет этому оправдание. 하나님 바빠요. Говорит, Господь, нету времени, 피곤해요. я устал, 힘들어요. мне тяжело, 돈 없어요. денег нету, 문제 많아요. много проблем, 전도 선교 할 시간 없어요. нету времени на проповедование и всемирное миссионерство. 하나님이 여러분들의 문제 모르시겠습니까? Разве Бог не знает ваши проблемы? 하나님이 여러분들의 소원, 여러분들의 상황 모르시겠습니까? Разве Бог не знает ваши обстоятельства? 다 아십니다. Бог все знает. 그런데 하나님은 때를 얻든지 못 얻든지 주의 말씀을 증거하라 분명히 Но 말씀하셨어요. Библия говорит, вовремя или не вовремя проповедуй Слово Божие. 제가 제 딸이랑 같이 이렇게 대화하는 날이 있었어요. Был день, когда я разговаривал со своими детьми. 제가 물어봤어요. И я спросил, 너의 세계복음화는 뭐니? 이렇게 물어봤어요. я спросил, какой у тебя план на всемирное проповедование и миссионерство? 이 아이가 그림을 잘 그려요. Старшая дочь, она хорошо рисует 그래서 미대를 가려고 준비하고 있거든요. и готовится к будущему своему 그때 저한테 그러는 거예요. и говорит, 아빠 나는 그림을 멋지게 그려서 비싸게 팔 거야. и говорит, я, знаешь, стану известным художником и буду продавать дорого свои картины. 그래서 돈을 많이 벌어가지고 아빠 교회도 세워주고 아빠 용돈도 줄게. И говорит, и эти деньги, заработанные, построю для тебя церковь, буду тебя спонсировать. 그게 자기 세계복음화라는 거예요. И она говорит, вот этом и заключается мое всемирное благовестие. 근데 일단 전제 조건이 뭐냐? 그림을 비싸게 팔아서 부자가 되는 게 전제 조건이에요. Но на самом деле ее желание в том, чтобы продать картину дорого и стать богатой. 그러니까 일단은 뭔가 내가 부자가 되고 일단은 뭔가 내가 성공해야 돼. То есть вот желание человека таково, да? Надо вначале стать богатым и успешным. 그래서 제가 물어봤어요. И я спросил у нее, 만약에 그림이 안 팔리면 어떻게 할 건데? я спросил, а что ты будешь делать, если твои картины никто не купит? 그림이 안 팔려서 돈을 못 벌면 전도 안 할 거야? И я спросил, вот картины твои никто не купил, ты что, не будешь проповедовать? 그림이 안 팔려서 돈을 못 벌면 선교 안 할 거야? 이렇게 И 물어봤어요. если картины твои никто не купит, ты не будешь участвовать во всемирном миссионерстве? 아니죠. Нет.
어떤 순간에서든 어떤 환경 속에서든 하나님은 전도와 선교하길 원하십니다. Это не так. Почему? Потому что в любых обстоятельствах и в любое время желание Божие – это всемирное благовестие и миссионерство. 사단은 이렇게 하나님의 말씀과 하나님의 살아계심과 나의 사명 이거 발견하지 못하도록 자꾸만 불화살을 쏘고 있는 거예요. Сатана стреляет в верующих людей раскаленными стрелами, чтобы человек не верил в Слово, не верил в живого Бога и не верил в свою миссию, призвание. 그럼 여기서 여러분들 한 가지 질문이 있어요. Но есть здесь вопрос. 사단은 분명히 지금도 살아있고 우리 인생을 속이고 있습니다. Сатана, он и ныне жив, и он обманывает в нашей жизни. 그렇다면 이 땅을 살아가는 모든 사람들의 인생이 무너진 이유는 이 사단이 존재하기 때문일까요? 아니면 그들의 인생에서 하나님을 잃어버렸기 때문일까요? И как вы думаете, жизнь всех людей в этом миру находится в поражении и в проклятии, потому что их жизнью управляет сатана, или потому что человек потерял связь с Богом? 사단이 역사하기 때문에 인생이 망하는 게 아닙니다. Из-за того, что сатана действует, не поэтому люди пришли к краху. 하나님을 잃어버렸기 때문에 인생이 무너지는 겁니다. Жизнь человека разрушена, потому что он потерял связь с Богом. 하나님이 우리와 함께 하신다면 이 사단과 흑암의 권세는요. 우리 인생을 어쩔 수가 없어요. Если всемогущий Бог вместе с нами, тогда никакие силы тьмы и силы сатаны не могут нас одолеть. 사단이 아무리 역사하려고 용을 써도 하나님이 나와 함께 하시면 괜찮습니다. Даже что бы ни делал сатана, чтобы нас погубить, если Бог вместе с нами, мы победим. 그래서 우리는요, 날마다 하나님을 찾아야 되는 것이고 하나님의 말씀에 귀 기울여야 하는 것입니다. Именно поэтому мы каждый день должны искать в нашей жизни Бога и прислушиваться к Его Слову. 여러분들 창세기 3장에서 아담과 하와가 범죄하지 않습니까? В Бытие 3:15 Адам и Ева согрешили. 근데 하나님이 뭐라고 Но 말씀하시냐면 что говорит Бог? 이것을 먹는 날은 너희가 정령 죽으리라 이렇게 Ведь в 말씀하셨어요. Библии сказано, в день, в который вы вкусите от дерева добра и зла, смертью да умрете. 왜 죽을 거라고 Но 말씀하셨을까요? почему же Бог говорит, что умрете? 로마서 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하게 됐다라고 말씀하세요. А Римлянам 3:23 говорится, потому что человек согрешил и лишился славы Божией. 즉 죄라고 하는 것은 하나님으로부터 우리가 멀어지는 거라는 겁니다. Вот этот грех разделяет человека с Богом. 그래서 에베소서 2장 1절에 죄 때문에 허물 때문에 너희가 죽었다 이렇게 И 말씀하세요. в Ефесянам 2:6 говорится, что и вас мертвых по преступлениям и грехам вашим. 즉 인생의 영적인 사망의 문제, 인생의 모든 문제는 하나님을 잃어버린 것에서부터 기인됐다는 겁니다. Все проблемы, и духовные, и плотские, пришли с момента, когда человек потерял связь с Богом. 그래서 인생은 사단 때문에 무너지는 게 아닙니다. Поэтому в жизни человека проблемы не из-за сатаны, 하나님을 잃어버린 것이 인생 실패의 가장 근본적 원인이라는 거죠. а корень проблем в том, что человек потерял связь с Богом. 그런 의미에서 볼 때 우리에게 하나님을 만나는 것은 인생의 가장 중요한 문제라는 겁니다. И если посмотреть на все это, тогда выходит, что самое главное – встреча человека с Богом. 그렇다면 하나님을 잃어버린 우리가 어떻게 하나님 만날 수 있을까요? Но тогда как же мы, люди, которые потеряли Бога в жизни, можем встретиться с Ним вновь? 하나님은 내가 만나고 싶다고 만날 수 있는 분이 아니잖아요. Ведь Бог не тот, с которым я могу встретиться, потому что я этого хочу. 보이지도 않고 만질 수도 없는 분 아닙니까? Ведь Бог есть Дух, мы Его не видим, мы Его не чувствуем. 비행기 타고 우주로 나간들 하나님 만날 수 있겠습니까? Даже если полетели на самолете, на скоростной ракете в космос, и тогда не можете встретиться с Богом. 나의 힘으로는 하나님을 만날 수가 없어요. Почему? Потому что силами человека невозможно встретиться с Богом. 더 중요한 것은 우리에게는 하나님을 만날 수 없는 세 가지 문제가 와 있다고 성경 Но 말씀하십니다. Библия говорит о том, что у человека есть 3 корневые проблемы, которые мешают встретиться с Богом. 그 첫 번째가 바로 죄악의 문제입니다. И первое – это, конечно, грех.
또한 그 죄로 말미암아 하나님을 잃어버린 것입니다. Из-за этого греха потеряла связь с Богом. 그리고 하나님을 잃어버린 그 순간부터 이 사단 마귀에게 장악돼 버린 것입니다. И в момент, когда человек потерял связь с Богом, он стал находиться в плену сатаны. 이 세 가지 문제가 해결되어지지 않고는 우리 하나님 만날 수가 없는 거예요. Если не решить вот эти три проблемы, человек никогда не встретится с Богом. 그 여러분 이게 돈으로 해결되겠습니까? Как думаете, можно ли это решить деньгами? 세상 사람들이 열심히 살아가지만 행복을 찾을 수 없는 첫 번째 이유, 돈으로 이 문제들 해결할 수 없기 때문에 В чем 그렇습니다. причина того, что сегодня люди в миру стремятся 지식으로 достигнуть Олимпа этого мира, но не находят счастья? Да потому что деньгами невозможно решить вот эти духовные проблемы. 지식으로 이러한 문제들 해결할 수 있겠습니까? Разве можно интеллектом или знанием человека решить вот эти проблемы? 제가 현장에서 전도해 보니까 제일 전도하기 힘든 사람들이 누군지 아세요? Вы знаете, когда я иду на место проповедования и проповедую, кому тяжелее всего передавать благую весть? 배웠다는 사람들. Это людям образованным. 공부를 하면 할수록 하나님을 부정하게 돼요. Чем больше человек имеет и накопляет в себе знаний этого мира, тем больше он отрицает Бога. 세상 학문은 하나님이 없다라고 하는 것에서부터 출발했기 때문에 공부하면 할수록 하나님을 부인합니다. Почему? Потому что образование и интеллект этого мира основан на том, что Бога нету, и поэтому люди образованные не признают Бога в своей жизни. 그래서 골로새서 2장 8절 세상의 헛된 철학과 학문 여기에 속지 마라 이렇게 말씀하십니다. Колоссянам 2:8 говорится: смотрите, чтобы кто не обольстил вас пустословием и мирской философией. 그것은 그리스도를 따름이 아니니라 이렇게 되어 있습니다. Потому что это не является путем следования за Христом. 그러니까 돈으로도 하나님 만날 수 없고 지식으로도 하나님 만날 수 없는 겁니다. Человек не может встретиться с Богом посредством денег и посредством знаний. 그러면 선행으로 하나님 만날 수 있습니까? Можно ли тогда человеку встретиться с Богом посредством поступков, добрых дел? 많은 사람들 착각하는 게 착하게 살면 천국 간대요. Сегодня многие люди заблуждаются, говоря: если будешь жить доброй жизнью на этой земле, пойдешь в Царство Небесное. 착하게 살면 천국 간다는 그 말은 뭐냐면 착하게 살면 하나님 만날 수 있다는 거거든요. О чем это говорит? О том, что если человек будет делать добрые дела, он посредством этих добрых дел встретится с Богом. 그런데 요한복음 3장 18절은 다르게 말씀하십니다. Но Иоанна 3:18 говорится: 예수를 믿지 않는 자들은 그것으로 인하여 이미 심판받은 것이다 이렇게 돼 있어요. там говорится о том, что неверующий человек уже осудил себя из-за своего неверия. 예수를 믿지 않으면 착하게 사는 거 아무 소용 없다는 겁니다. Это говорится о том, что если человек не верит в Иисуса, добро не поможет ему встретиться с Богом. 선행으로는 하나님께 이를 수 없다는 거예요. Почему? Потому что добрые дела не являются путем ко встрече с Богом. 그럼 돈도 아니고 지식도 아니고 선행도 아니고 그럼 도대체 무슨 방법으로 우리 하나님께 갈 수 있습니까? Если, например, ни деньгами, ни интеллектом, ни добрыми делами нельзя пойти к Богу, тогда какой способ встречи с Богом? 근데 여러분들 돈 좋아하시잖아요. 그죠? Мы же все очень любим деньги. 다 성공하기 바라시잖아요. Каждый желает жить успешной жизнью. 세상 사람들이 가장 좋아하는 거 아닙니까? Ведь это любят люди этого мира. 또 가장 가치 있다고 생각하는 거 아닙니까? И думают, что в этом и заключается ценность жизни. 자, 여러분들 만약에 여러분들 회사 사장님이 주일날 우리 회사 출근하면 내가 100만 원 줄게 이렇게 제안했다 합시다. 그럼 여러분들 고민되겠죠. Предположим, директор вашей компании говорит вам: если вы в воскресенье придете на работу, я дам вам 1 миллион. Тогда вы, наверное, начнете задумываться. 아, 출근하면 100만 원인데. Да, в воскресенье, если пойду на работу, 1 миллион же возьму. 교회 가면 100만 원 없는 거고 도리어 헌금도 내는데. А в церковь пошел, да, не то, что тебе 1 миллион дали, а ты еще и приношения приносишь. 뭐 계산이 막 돌아가는 거죠. Наверное, у вас в голове начнутся расчеты, дилемма. 출근하면 100만 원도 벌고 헌금도 안 내고. Если пойду на работу, заработаю 1 миллион, и приношений не надо приносить. 아, 교회 가면 100만 원 없어지고 헌금도 내야 되고. А если пойду в церковь, не будет ни миллиона, еще и приношения надо принести.
이게 돈이라고 하는 것이 너무 가치 있다 보니까 때로는요 우리가 말씀과 예배 이걸로도 갈등할 수 있다니까요. Поскольку деньги в этом миру представляют материальную ценность, мы можем иногда конфликтовать. То есть у нас появляется дилемма: служение или же миллион. 하지만 성경은 분명히 말씀하십니다. 이러한 세상의 방법으로는 절대로 하나님께 이를 수 없다라고 말씀하신다는 Но 거예요. Библия очень четко говорит, что ни деньгами, ни образованием, ни делами нельзя встретиться с Богом. 그렇다면 이것들보다 더 가치 있는 것이 있다는 겁니다. 우리에게 구원을 줄 만한 가치 있는 것. Это значит, что есть гораздо ценнее, чем деньги, образование, успех этого мира. 돈도 우리에게 줄 수 없는 그것, 지식도 우리에게 줄 수 없는 그것, 이 구원의 축복을 주시는 유일한 이름이 있다는 겁니다. Есть единственное имя, которое дает нам спасение, которое ни с чем не сравнить в этом мире. 그 최고의 가치가 바로 누구십니까? И как думаете, что самое ценное в жизни? 그분이 바로 그리스도이신 것입니다. Это Иисус Христос. 그리고 성경은 그 그리스도의 이름을 예수라고 말씀하십니다. И Библия говорит, что Иисус есть Христос. 이 예수 그리스도가 이 땅에 오셔서 세 가지 일을 하셨습니다. Иисус пришел на эту землю и выполнил 3 миссии. 우리의 인생에 하나님 잃어버리고 사단에게 사로잡힌 인생 되도록 만들었던 저 죄악의 문제 끝내신 겁니다. Иисус разрешил проблему греха, который является следствием того, что человек попал в плен сатаны. 그래서 로마서 8장 1절에 보니까 예수 안에 있는 자는 이제 정죄함이 없다 말씀하세요. Римлянам 8:2 говорится, что для верующих во Иисуса уже нету никакого осуждения. 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너희를 해방했다 말씀하십니다. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил нас от закона греха и смерти. 그래서 성경은 이 예수를 두고 대제사장이다라고 말씀하십니다. Поэтому Библия говорит, что Иисус есть истинный первосвященник. 또한 14장 6절 요한복음 14장 6절은 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자 없다 하십니다. Иоанна 14:6 говорится, что Иисус есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через Него. 그래서 성경은 예수 그리스도가 참 선지자시다 말씀하십니다. И Библия говорит, что Иисус есть истинный пророк. 요한일서 3장 8절은 1 Иоанна 3:8. 아들이 나타나신 이유는 마귀가 하는 모든 일 멸하기 위함이다 Для 말씀하십니다. сего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 또한 히브리서 2장 잠시만요. 히브리서 2장 14절은 이렇게 말씀하십니다. Евреям 2:14 говорится: 예수가 죽으심을 통하여 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 멸하기 위함이다. Там говорится о том, что Иисус умер на кресте для того, чтобы победить сатану, то есть узы смерти. 그래서 성경은 예수 그리스도를 두고 만왕의 왕이라고 말씀하십니다. Поэтому Библия говорит, что Иисус есть царь царей. 돈으로 해결할 수 없는 이 인생의 문제를 그리스도께서 해결하신 거예요. Деньгами, которые невозможно решить эти проблемы, можно решить Иисусом. 지식으로 선행으로 해결할 수 없는 이 인생의 문제를 주님은 해결하신 겁니다. Жизненные проблемы, которые нельзя решить добром и образованием, решил Иисус. 주님이 저 인생의 문제를 해결하신 곳이 어디였습니까? И где же это было совершено Иисусом? 거기가 바로 십자가였어요. На кресте. 죽음을 통하여 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 멸하셨다 이렇게 Ведь 말씀하시잖아요. Библия говорит, что Иисус своей смертью победил узы смерти сатану. 예수님이 못 박혀 죽으신 이 십자가가 우리 인생의 문제를 끝내신 장소라는 겁니다. Место, на котором был распят Иисус, это решение всех наших проблем. 또한 우리에게 영원한 생명을 주신다는 증거로 부활하신 것입니다. И свидетельство того, что в Иисусе есть вечная жизнь, это Его воскресение. 그래서 하나님은 이와 같은 그리스도 예수의 언약을 가지고 하나님께 예배하는 자들을 찾으시는 겁니다. Именно поэтому Бог ищет себе поклонников, которые держатся завета об Иисусе Христе. 우리가 일주일에 한 번 이렇게 교회에 나와서 1시간 예배 드리는 이 시간이
여러분들 인생에서 가장 축복되고 중요한 시간이라는 겁니다. Это значит, что один раз в неделю мы приходим на служение, посвящаем этот час Господу. Это самое важное время в нашей жизни. 근데 세상 사람들은요, 이 그리스도 이름의 가치 몰라요. Но сегодня мирские люди не знают о ценности Иисуса Христа. 예배가 얼마나 소중한지 알지 못해요. Не знают о том, насколько же ценно вот это служение, которое мы проводим. 그러니까 제가 어렸을 때부터 자주 듣던 말이 있어요. С детства есть слова, которые я постоянно слышал. 교회 가면 쌀이 나오냐 돈이 나오냐. Говорили, вот пойдешь в церковь, что тебе там, деньги упадут с неба или же рис тебе дадут. 뭘 그렇게 열심히 다니냐. Зачем ты так усердно ходишь в церковь? 놀러 가자. Поехали на развлечения. 제가 그 말이 혹 해가지고요. 주일날 교회 안 가고 많이 놀러 다녔어요. 친구들이랑. И знаете, да, я был обольщен этими словами, и поэтому очень раз много пропускал служение и ехал с друзьями на развлечения. 근데 예배 안 가고 이제 놀러 간다고 버스 타고 가는데 버스가 한번 덜컹하잖아요. 그럼 심장이 덜컹 내려앉아요. Ну, вы знаете, вот не пошел на служение, едем в автобусе на пикник, да, и автобус вот качается туда-сюда, и у меня прям сердце тоже туда-сюда, туда-сюда. 어우 예배 안 갔더니 사고 나가지고 죽는 거 아닌가 막 이런 Такие 생각하면서. мысли стали приходить. Ой, я сегодня не поехал на служение, а что будет сейчас авария случится? 그러니까 하나님을 오해하고 산 거죠 제가. Вот так я не знал Бога. 이처럼 예배가 얼마나 귀하고 소중한지 세상 사람들 알지 못합니다. То есть сегодня люди этого мира, да, не знают, насколько важно вот это богослужение. 제가 현장에서 전도할 때 특히 이제 이 주변에 러시아 상점들 많이 있잖아요. Я проповедую, и в этом районе очень много русских магазинов. 가서 저 목사라고 말하면요 첫 마디가 뭔지 아세요? Когда я захожу в магазин и говорю людям, что я пастырь, они сразу спрашивают. 자기 시간 없대요. Сразу спрашивают и говорят, ой, у меня нету времени. 그냥 시간 없는 것도 아니고 교회 갈 시간 없대. И не просто нету времени, а нету времени ходить в церковь. 아니 교회 오시라는 게 아니고 예수 믿으시라고. Я говорю, да, я не говорю вам ходите в церковь, я говорю, уверуйте в Иисуса. 그러면 예수 믿을 시간 없대요. А потом говорят, нету времени верить в Иисуса. 바쁘대. 일하느냐고 바쁘대. Говорят, я очень занят. 그리고 주일날 상점 문도 열어야 된대요. И нужно в воскресенье открыть свой магазинчик там или кафе 돈 벌어야 된대요. для того, чтобы зарабатывать деньги. 겨우 돈과 성공을 예수 이름과 맞바꾸고 있습니다. 세상은요. Этот мир поменял имя Иисуса на деньги и успех этого мира. 얼마나 가치 있는지 알지 못하기 때문에. Почему? Да потому что они знают о том, какая большая ценность во Иисусе Христе. 오늘 이 빌립보서를 쓴 사람은 바로 사도 바울입니다. Сегодня послание филиппийцам написал апостол Павел. 근데 이 바울이 굉장히 중요한 말을 했어요. И здесь Павел сказал очень важные слова. 여기 보면 자기는 베냐민 지파래요. Здесь говорится, да, что он был из колена Вениаминова. 베냐민 지파는요 왕족입니다. 왕족. А в то время колено Вениамина это были род царей. 이스라엘의 역대 왕들이 베냐민 지파에서 나왔거든요. Почему? Потому что если посмотреть, царский род начинается от колена Вениамина. 그리고 이 사람은 로마 시민권자였어요. Апостол Павел также был гражданином Рима. 집이 아주 부유했습니다. Он был очень богатым и обеспеченным. 그리고 가말리엘 문화에서 공부한 친구예요. 공부한 사람이에요. Да, и он был тем, кто имел высшее образование. 우리나라에서 제일 좋은 대학이 서울대학교거든요. Вы знаете, что в Корее самый престижный универ это Сеульский. 또 세계 최고 대학 하면 하버드 이렇게 알고 있잖아요. Ну и все знают о том, что университет Гарвардский известный во всем мире. 한마디로 바울이 그런 데서 공부한 사람이에요. Одним словом, Павел получил вот такое образование. 그러니까 배경, 재력, 그다음에 지식 뭐 하나 빠지는 게 없는 그런 사람인 거예요. Это был человек, который достиг Олимпа этого мира, имел большие знания и финансы. 그런데 이 사람이 뭐라고 고백하냐? 이렇게 말합니다. 8절에. Но что говорит Павел? 그를 위하여 모든 것을 잃어버리고 배설물로 여김은 이렇게 말해요. Да и все почитать щитой ради превосходства познания Христа.
내가 가진 배경, 내가 가진 돈, 내가 가진 지식, 이거 다 소용없다는 걸 깨달은 거예요. Он осознал, что Олимп этого мира, деньги, образование – это все пустое. 죄악의 문제를 해결하고 하나님 잃어버린 문제를 해결하고 사단에 사로잡힌 문제를 해결하는데 아무 도움이 안 된다는 걸 깨달은 거예요. Павел осознал, что ни Олимпом этого мира, ни деньгами, ни образованием нельзя решить проблемы греха, проблемы с сатаной и проблемы путь ко встрече с Богом. 제가 오랫동안 사역을 하다 보니까요. 이제 사역 부탁을 많이 받잖아요. 나 좀 와서 도와달라는 그런 부탁들. Я веду очень много служений, и поэтому люди просят, придите ко мне и проведите служение. 돈이 없는 분도 저한테 부탁하지만 부자들도 저한테 부탁합니다. 살려달라고. Ко мне обращаются как люди малоимущие, так же люди и богатые. Звонят и говорят, спасите меня. 대학 교수도 저한테 도와달라고 부탁하고요. Есть, значит, профессора универов, которые тоже обращаются, чтобы я их спас. 사업을 크게 한 사업가도 저한테 도와달라고 부탁하고요. Также есть и бизнесмены, которые просят, помогите мне. 무엇을 의미하겠습니까? Это о чем говорит? 돈과 지식으로는 인생 문제 해결이 안 된다는 겁니다. Потому что деньгами и образованием не решаются вот эти проблемы в жизни. 오직 그리스도 예수 외에는 우리에게 구원 줄 이름이 이 땅 가운데 없는 것입니다. Потому что нет другого имени под небом, которым бы надлежало получить спасение человек. 천하 사람 중에 구원 주실 다른 이름이 없다 말씀하십니다. Ведь Библия говорит, ибо нет другого имени под небом. 이 그리스도가 여러분들에게 최고의 가치로 발견되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обнаружили самую большую ценность в своей жизни, и это Христос. 그렇다면요, 한 가지 우리 인생에 나타나는 게 있어요. И есть то, что будет проявляться в нашей жизни. 뭐 말씀 잘 듣고 예배 잘 드리는 건 둘째치고, Конечно, это то, что вы слышите слово и приходите на служение, это одно. 이 그리스도 예수의 복음을 전해줘야 되겠다. В вашей жизни станет приоритетом проповедования. 그래서요, 바울은요, 일평생을 그리스도 예수만을 전하는 인생으로 바뀌어지게 됐습니다. Именно поэтому Павел, он стал благовестником, который до конца своих дней проповедовал о Христе. 여러분, 그리스도 예수를 여러분들 인생에 가장 가치 있는 것으로 발견하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обнаружили в своей жизни Иисуса Христа как истинную ценность. 그리고 그 그리스도 예수를 증거하는 전도자 인생 되시기 И 바랍니다. будьте благовестниками, которые проповедуют об Иисусе Христе. 제가 한번 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리에게 완전한 구원 주심 감사합니다. Благодарим за то, что Ты дал нам совершенное спасение. 일평생 하나님을 바라보는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы всю жизнь мы взирали только на Тебя. 그리스도를 증거하는 전도자가 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы стали благовестниками, которые проповедуют о Христе. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 그리스도가 최고의 가치로 발견되어 전도자로 살아가기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который обнаружил истинную ценность своей жизни и желает жить жизнью благовестника, 그 가정 후대의 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом и местами работ 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다. 네.